В работе трансмиссия привезли снятую. Это у нас Toyota 150, 1.6, бензинка, пятиступка. Человек жаловался на то, что у него стуки при движении. Разобрали коробку, видим следующую картину. Зубья на шестерне дифференциала оторвало. Видимо, где-то хорошенько буксовали. Ну, на вторичном валу плюс-минус та же история. У него зубчики поколоты. Вот. Дальше. Значит, мы поменяли человеку главную пару. Это шестеренку дифференциала, поставили другую. Ну, мы пока не собирали, соответственно, коробочку. Заменили вал. Вал будет стоять другой. Подшипнички поменяли на дифференциале. Поставили новые обоймы. Подшипники на вторичном валу заменили. Подшипник первичного вала мы тоже установим новый. Сальничек сейчас придет, нам новый поставим. И, соответственно, соберем ее обратно. Также вот у нас обоймы новые стоят. Коробку от Toyota собрали. Соответственно, сальники заменили подшипники и так далее, и так далее. Старые запчасти вот у нас шестерня, вал, ну и остатки от подшипников, скажем так.